Так, из проблем с тем, что мы делаем. Почему я это делаю? Потому что у людей нет денег на новые машины и на новые запчасти. А кому-то надо это делать. Поэтому я занимаюсь вот этим старым ржавым металлоломом. Итак, это эксцентрик разводящей колодки от ручника. Теперь тут надо раскрутить его, разработать, чтобы он работал, и поставить его обратно.